Ребятки, всем привет! Так, быстренько нам нужно сегодня поменять вот такие вот рычаги. Два рычага, появился стук. Мы сейчас быстренько с вами их поменяем. Есть там нюанс, когда уже мы их поставим, будем закручивать болты. Там есть один нюанс для того, чтобы не сбился развал схождения. Audi A4, это замена. И мы это все должны вложиться в час, потому что у нас есть еще дела. Поэтому быстренько снимаем первое колесо, откручиваем этот рычаг. Ну, соответственно, от вас лайк и подписочка. Так, все, поехали работать. Солнышко светит. Ну, как бы утро, 7 утра. Не сильно хочется, если честно, заниматься этим. Но звук заставляет это делать. Так, ладно, поехали. Так, колесо снято. Проверим сразу. Барабан. Чуть-чуть, конечно, есть. Уже зазор. Ну да. Ну, как бы оно ж тормозит. Так, колодки. Колодки еще в отличном состоянии. Так, вот наша опора. И здесь болт. Так, снимаем сейчас опору. И посмотрим, насколько у нас был люфт. Но я думаю, люфт там большой. На самом деле. Потому что клацает крепко. Ну да. Ладно, сейчас снимем и посмотрим. Так, для того, чтобы вытащить вот этот болт, нужно вот эту вот гайку на 10 открутить и вот этот пластик опустить вниз. Только потом можно его вытащить, потому что он упирается в вот эту защиту. Сейчас мы это сделаем, и в принципе, я думаю, проблем с этим не будет. Так, насколько повреждена. Так, эта резинка целая. Никаких повреждений. Ну а палец гуляет. О, смотри. И вот это он создавал звук. Теперь мы посмотрим, одинаковые ли они. Одинаковые. Так, ставим. И сейчас я вам покажу, как затягивать вот эту сторону дальнюю, для того, чтобы не порвать резинку. Это очень важно. На трассе, конечно, мы вовремя ее поменяли. Вот уже и пыльник пришел в негодность. Все, закидываем. И сейчас я вам покажу, как затягивать ту сторону. Болт мы поставили. Теперь берем гайку.
с отсюда, снизу, мы ее наживляем, но не закручиваем до упора. Просто наживили и не закручиваем. Потом закидываем шаровую. Шаровую закручиваем на максимум. То есть шаровую полностью закручиваем. А это оставляем самым последним, будем закручивать. Так, закрутили мы опору. Что теперь нужно делать? Для того, чтобы закрутить вот тот болт, нам нужно подставить вот что-то под низ, чтобы полностью подвеска стала на место всех, то есть она под своим весом опустилась для того, чтобы закрутить этот болт. Потому что если мы сейчас закрутим, вот в таком состоянии стоит рычаг, мы закрутим, то подвеска, получается, все опустится, и вот эта резинка будет рваться. То есть она не будет стоять в своем месте, потому что на данный момент она в разогнутом состоянии. Поэтому мы сейчас подставляем сюда. Вот сюда мы сейчас что-то подставим. И... О! Молоточек. Отличный молоточек. Мы его сейчас и подставим. Оп. Сейчас мы немножко подымем машинку. Подняли молоточек. Подставили. Не-не-не. Сюда нельзя. Куда же нам его подставить? Подставим его. А мы как раз под опору и подставим его. О! И все. И теперь мы опускаем для того, чтобы, видите, подвеска села полностью. Оп. Так, нам нужно открутить этот. Вот смотрите, рычаг, как он становится на место. Все. Все? Или не все? Надо еще закрутить этот. Этот вот. Так. Вон, видите, как рычаг опускается? О, вот это все, да? Да, этот шатается. Все. Все. Теперь, вот теперь он стоит в нагруженном состоянии, видите? Тоже он стоял у нас вот так вот стоял. Вот так стоял. А теперь он в нагруженном горизонтальном состоянии. Вот теперь нужно и закручивать этот болт. Только так, друзья. Теперь мы это все подымем. И посмотрите, как работает рычаг. Сейчас я так поставлю, чтобы вам лучше видно было. О, теперь смотрите, как он работает. Видите? Он опять стал в это состояние, полусогнутое. Поэтому мы закрутили четко. Поэтому все четко, все ровно. Вот таким образом ставится этот рычаг. Все стоит. Теперь переходим на вторую сторону. Так, друзья, все, поменяли мы с вами одну штуку и вторую штуку. Давайте теперь посмотрим с вами, насколько были изношены опоры. Первое смотрим.
Ой, как шатается. Вверх-вниз. Ну и это. Точно так же. Шатается. Ну а резинки, в принципе, резинки целые. Эти резиночки, что на этой, все целое. Ну, тут резинки такие ответственные. Поэтому вот это вот и вот это вот вместе. Одна 40 евро и вторая 40 евро. Вот вам, пожалуйста, движение на Audi. Вот такие вот моменты. Вот такой короткий обзорчик. Поменяли буквально там минут за 40 поменяли. Я больше снимал. Вот. Поэтому ничего такого сложного как бы нету. Тут самое главное выбить этот палец. Ну и все, в принципе, как бы, если есть все инструменты, то можно, в принципе, быстро поменять. Поэтому закрываем гаражик. Сейчас вот тут поубираем, да, Нюшка? Едем? Ой, моя собака. Вообще, ты помощник. Постоянно вот этот. Постоянно со мной, помогает мне. Ты мой помощник. Помощник ты мой. Все, друзья. Лайк, подписка. Буду вас рад видеть всех. Всех обнял. До следующих видео. Мы поехали домой.